Всем привет, вы на канале Квадробай. И сегодня у нас на обзоре Победа. Короче, вот такой вот у нас ГАЗ Победа, 54 год. Стоит уже здесь у нас, давно стоит, короче. Приехала она сюда, своим ходом поставили. Я загонял. Саня ее загонял. Попробуем ее оживить. А листьев у нас тут уже накидалось. Сейчас зальем тосол, а то скоро зима. Сейчас экраник закручу. Вот. Посмотрим, заведется она или нет, очень интересно. Ну да. Собрали все, что у нас были остатки тосолов, антифризов. Я думаю, это не повлияет сильно, да? Два синих. Ну давай попробуем. Сколько? У нас тут антифриз тосол. Антифриз и тосол. Заливаем тосол. Так, давай. Тут он, наверное, дырявый, потому что была летом вода, и она вытекла, да? Да. Так что купили подешевше тосола. Зальем. Посмотрим, что получится. Надо листья достать, а то еще загорится. Бензин. Короче, бак тут сделан такой напрямки. Ладно, ты заливай, пока я покажу тачку. Короче. Опа. Салончик. Сидушка. Чуть-чуть вылезла. Короче, он такой он. Ну, здесь уже переделана коробка. Или я не знаю, или она такая и была. Наверное, это переделали, да, Саня? Коробку переключения, что она в полу. Ну, трехступенчатая, но в полу. Они же на руле, да, были? Как? От газика потолок. Ну и вот. Какие-то тут запчасти даже от нее есть. Колпак. Козырек или что это, нет? Дверца, лючок. Короче, попробуем запустить этот аппарат. Ща, подожди, посмотрю. О, короче, крутая история. Ну чё, залил? Да. О, так даже почти целый этот. Ну что, ставим АКБшку. Так. Делаем ставки, заведется или нет. Проверим советское качество. Я думаю, что заведется. Ну, а бензин? Надо залить бензин. Давай на этом попробуем. Ну, это же старый, давай свежего зальем. Ну, как хочешь. Крышку закрывай. Какую? Не надо? Значит, сейчас мы подкачаем бензол. Что-то Но все равно надо было, наверное, Ладно. залить этого свежего. Зальем свежего без базара. Идет дождь. Ну а мы, Опять пилим для вас контент. да, У нас уже 8, хоть что-то решили снять. а то что-то подзабили мы. Болтец. Мне как-то было. Ну да, тут были мы заняты немного. Листья уже опали. Короче, скоро будем, наверное, запорожцы заводить уже. Пришла их пора. Ну что там? Подсос пошел? Ну вот. Сейчас я буду заводить, вот у меня есть ключ Скажи. от нее. Ключик? Ага, давай. Так. Покажи-ка. Ну. Все. Настоящей победе рычажком заводится. Ну да. Че, КБ хреново. Ух, сигнал работает. Это сигнал работает. Ну, машина не работает. Сейчас заработает. Мне не нравится. Покрашено
половой краской была, короче, вся облезла. Когда мы ее пригнали, она, кстати, была такая еще неплохая. И крыша была такая целенькая. А сейчас постояла и вот что с ней стало. Ну. Давай, давай. Не хочет. А? Не хочет заводиться. Бензином запахло уже. Уже пересосал, может. Давай, давай, давай. Двигатель быстрее начал крутиться. Двигатель когда быстрее начал крутиться. Оп, оп. Давай, давай. Ну, давай. Трун-тун-тун-тун-тун. Ну, почти, почти, почти. Даже что-то там дрыгаются. Стрелочки, да? Бак работает. Бак даже показывает? А, тоже бак. Амперметр, да? Спидометр, короче. Все тут чики-пуки. Клаксон-то мощный. Ну давай, блядь, заводись. Может, свечи выбросить? Да? Бля, ну она так спрытно заводилась. Вообще, как часики, брунь с полдички. Постояла, видишь, долго. Опа! Ну-ну-ну-ну-ну, уже что-то есть. Мне кажется, АКБшка села. А есть другой? Пошли другим. Да? Аккумулятор поменяем и поедем. Короче, да. Помурыжили, сейчас АКБшку скидываем, надеваем, ну, клаксоны. Четкие. И продолжаем дальше. Дубль 2. Дубль 2. Взяли второй АКБ, первую гуманили. Мне кажется, сейчас с новым зубром она должна завестись. Так? Да. Короче, пробуем. Бля, замучим мы ее. Но должны завести. О, пошел дым. Вот это я понимаю. 10 минут. Облако. И все. Ну вот, бля. О, по-моему, тосол ушел. Да, ну прокрутила шпонку. А, что-то бурбульнуло тут. Бля, ну что не так? Напишите в комментариях, что надо сделать, прежде чем заводить Победу, которая простояла 20 лет. А? Ну, пускай его пишут. Интересно же послушать мнение экспертов.
владельцев ретро-автомобилей. Таких автомобилей уже осталось совсем мало. Да. Думаю, через лет 20 это даже такой экземпляр будет очень достойным. Видишь, он схватывает и что-то потом... Бардачок, короче, тут есть. Весь в паутине все. Чик. Видите, как поплавилось все от солнца. Не, он такой комплектный даже, я бы сказал, практически. Особо не гнилой. Ну, вот тут что-то переваривали. Тут же металл. О, бля. Тут потоньше. Тут потолще. Ну, давай. Что-то ему не хватает. Ничего себе. Цвет, сигнал, даже габарит горит. На этом? На панели приборов? Даже сзади этот горит, слышишь? Стопачок. Покажи. Как... Офигенски. Вот это круто. Не. А тут есть поворотники разве? А выключи свет и включи поворотник. Но? Не. А что здесь у нас? Опа, ц. Тут темно, не видно, что там еще радиатор запасной. Бензобак снят. Сидуха. Короче. Стопачки. Ну вот здесь вот немного. Что-то непонятно, что с ней. Здесь вот чуть-чуть облезла краска. Тут чуть-чуть шпаклевочка. Ну, я тут подшпаклевать его. Пару баночек. Будет в идеале тачка. Хотим снять фильтр. Еще вообще тут ни разу даже ничего не откручивали. Все заводилось и ехало. Хватит. Бля, ну работало же у нас. Все заводилось, ехало. Троит. Да? Трясется, трясется. Ну, может, без С бензонасосом? Ну, если когда дрожит, значит троит. Ну, столько времени постоял, наверное, подтраивает. Может, свечку проверить. Ну, вообще, да, по идее, надо было свечку Сразу свечку проверить. достать. О, ничего себе. Все работает, как. Даже здесь. Можно собираться и ехать, уже было. Просто можно ехать. Резина-то сзади вон шипованная, грязевая, для бездорожья. Ну, что-то там прогнило. Но что-то там, да. А так, да. Ну, как ты, Саня? Ну, завелась, да? Что сделали? Сделаем, будем в грибы с вами ездить. А? Будем в грибы с вами ездить? Ну, а что, на машине можно ехать. На победе за грибами, да?
Пару цилиндров работает только, да? Ну, вообще не Но. похож, но Ну все, заработало. А что туда она выделывалась? А? Работает вообще, делает. Иномарка так не работает. Обзор. Даже фонарик интересный. Да. Подсветка номера. И подсветка номера, и тихонько так работает. Бак. Конечно, так она подушатанная. А? Ну, кузов такой не. А, это стоп. Это стоп. На пескострую, короче, надо. Смотри, тут все приборы работают. Подсветочка, все. подсветка везде есть. Часы. А тут и здесь подсветки нет. На спидометр, да, не работает. Ну вот, машина вся работает. Единственное, здесь нет сцепления. Интересно смотреть видео про эту машину. Если мы наберем 1000 лайков под этим видео, мы сделаем сцепление, тормоза, поставим ее на ход. Да, и покатаемся на ней. Единственное, что мы не можем сейчас поехать, то что нет сцепления. Что-то там Да. пропало. Цилиндры у нас есть, сцепление. Если будет поддержка, мы займемся этим аппаратом. Да, так что поддержите нас лайками, там, комментариями, скажите, что там делать ее и не делать. Да. Ковырять. На вторую жизнь. Ну, я думаю, будет интересный проект. Нет, это были, не надо. Все работает. 10 минут, 2 аккумулятора. Ключ на 10. Все, подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Всем спасибо, всем пока.